21 лютого до одного з українських інформаційних агентств завітала делегація з Покровська, до складу якої входили міський голова Руслан Трибушкін, секретар міськради Ірина Сущенка, депутат Руслан Цуков та активістка Ольга Квітка у прямому ефірі. Вони розповіли про, начебто, тиск та погрози зі сторони опонентів. Та не приводячи жодних аргументів, звинуватили у всіх своїх бідах депутата Покровської міської ради Сергія Андрійченка. Що з цього приводу думає сам депутат, дізнавали журналісти телебачення Капрі. Тиждень, від Руслана і і його людей все більше і більше. Таке впечатлення, що мер уже не знає, що придумати. Його виступлення на телеканалах більше напоминають сплетні бабушек на лавочці, возле падіда чим здраві руководителя міста. Еще раз подчеркиваю, что мои доходы и бизнес несены в декларацию, с которых уплачены все налоги в бюджет города. Обвинения в рейдерских захватах, поджогах и прочей ахинеи звучат из уст городского головы э, просто смешно. В нашей демократической стране есть закон, и он один для всех. Только правоохранительные органы могут дать оценку действиям. У власти имущих Покровска нет ни аргументов, ни фактов. Все их показательные выступления на камеру строятся только на личной неприязни. Может, это и лучше, что проблемы города Покровска вышли на всеукраинский уровень. Может, сейчас все увидят, что реально происходит в городе. Придут в Покровск найдут порядок, если городской голова не может справиться с возложенными на него обязанностями. Висловив свою думку стосовно ситуації, що склалася, і депутат Покровської міськради Артем Попов, який зазначає, що дії кримінального характеру це скоріш візитівка покровської влади. Покровська власть в останнє час дуже часто об методах опонентів. Но в свою очередь вони забули, какими методами. Використовуються самі. Два года тому, коли ми з депутатами, начали. о не рациональном использовании бюджетных денег, что касается ремонта дорог. На следующий день, когда я вышел из дома, меня подрезала машина, из которой вышли люди, и, можно так сказать, культурно попросили расследовать с ними. Я сел в машину, и меня привезли в город Мирноград. Там меня встретил человек, который мне начал угрожать и говорить о том, чтобы я закрыл свой рот и никогда не поднимал темы, касающиеся работы покровской власти. Иначе пострадают не только я, но и мои близкие, а также мой бизнес. Беззаконие, которое творится в нашем городе на протяжении трех лет, распило бюджетных денег, нерационального использования наших налогов, надоело всем жителям. Жители, которые когда-то поддерживали мэра, давно разочаровались в его работе. Мы все прекрасно видим, что происходит, и, естественно, не будем молчать. Мы неоднократно пытались поднять волнующие вопросы жителей на сессии, но карманные активисты не дают и слова сказать. Бюджетники напуганы, что потеряют работу. Депутаты от провластной партии замешаны в коррупционных схемах, поэтому тоже молчат. А в результате страдают город и люди. До опозиції, яка веде активну боротьбу проти корупційних дій покровської влади, належить і Роман Бугайов. Роман Станіславович розповів журналістам телебачення «Капрі» свою історію. «Коли ми начали доносити ну скажем так, налогопатічкам города Покровського нікачного виполнені робіт за качками Покровського городського совета мене під'їхали люди. От, Чоловіка, скажімо так, і лаз рукодячим Покровським і Бернаградом. І СУУЗ була сказано мой адрес, щоб я ну, закрив рот. І ніколи не вповідав о городському лаві Руслан Валерійовичу, Наші пострадання не тільки я, але й мої близькі. В свою чергу міський голова на сесії відкрито повчає опонентів, як треба працювати з міською владою та депутатами, щоб не виникало проблем з бізнесом. Если человек хочет что-то, он выстраивает, как вы сказали, коммуникацию, диалог в нормальном русском. А если Сергей захочет сделать вот он найдет возможность убедить депутатов, компенсировать недоплаченные за годы деньги и другие решения, ну будет другое решение, пока мы от него это не видим. На показових виступах на всеукраїнських каналах покровська команда не зупинилась, зазначає Сергій Андрійченко. Цими вихідними всі бюджетні установи промислово змушують приймати участь у мітингу в суботу. Городською голова і всі люди к нему приближені збирають людей, щоб провести мітинг в свою підтримку. Опять ми бачимо, що принудительно збирають бюджетників по 30 людей від кожного підприємства. То есть люди, боясь потерять работу, вынуждены становиться марионетками в руках родоначальника. Мы видим, в каких условиях работают медики, учителя, коммунальщики. Людей заставляют бегать, организовывать праздники. Они выполняют свои прямые обязанности. Проводите лучшие акции протеста против плохих дорог, повышение тарифов на воду, а не носите смуту в народ. Руслан Валерьевич прекрасно видит, что его рейтинг с каждым днем все падает ниже и ниже и понимает, что недовольство людей по отношению к его работе растет. Поэтому мэр вынужден принудительно занять людей, чтобы рассказывать о каких-то плохих своих оппонентах, придумать бред и клевету, за которую придется отвечать в суде. Ведь никто не давал ему права безосновательно обвинять человека. Власть имущий Покровска. Работайте для людей, для города. Выполняйте свои обещания перед избирателями. И тогда не нужно будет прятаться ни за спинами проплаченных активистов, ни за проплаченными СМИ. Живите честно, не занимайтесь дешевым пиаром, а наконец-то приступите к своим прямым обязанностям.